29 ноября в Мариуполе день голосования на местных выборах. Участки открылись вовремя. Несмотря на дождь, в 8 утра под участковыми комиссиями граждане уже ожидали их открытия. Утро началось отлично, все у нас все в порядке, все хорошо, без всяких казусов, без ничего. Как явка вот с утра, как вы видите, вот люди активные? Нет, не активно. За час у нас получилось уже 39 человек я считаю, что это мало, конечно. Вы думаете, это погода вот повлияла или... Да, наверное, все вместе. И, и погода, и обстановка в городе, все. С какими сегодня ощущениями вот на выборы шли после того, что вот 25-го произошло? Ну, надеялись, что все состоится. Мы живем за городом, специально приехали, надеялись, что проголосуем, проголосовали, будем теперь ждать результата. А какие вот у вас ожидания от новой власти, вот обновленной местной в Мариуполе? Ожидания. Ожидаем, чтобы дали будущее молодежи, рабочие места, достойную работу, достойную зарплату, учебу хорошую, после которой можно будет найти работу. Потому что очень много, очень много людей, которые выучились и не могут найти работу, которая бы им нравилась, которая... Доставляла удовольствие, ну естественно, заработная плата. Ну, во-первых, надо обновлять власть. Во-вторых, молодежь в первую очередь двигать, кто помоложе, кто ну, как-то уже ж меняется мир. Молодежь вперед выходит. Спасибо. Старикам почета, молодежи. Того, что ожидают все, э -э выполнение ими своих э -э предвыборных обещаний. Как хорошо все обещали. Будет социальная картка. Пришел в любом транспорте, с тебя сняли сам, плату за проезд. И э, коммунальные предприятия денежку имеют, и э, защищенная категория защищена. Будет это или не будет.